Кожен знає, коли людина хворіє або коли у пацієнта невідомий діагноз, лікарі обов'язково направляють на здачу аналізів. Не секрет, що класичний метод із проколом пальця або вени для багатьох є стресом. Звичайно, аналіз крові це найперше в діагностиці будь-якої недуги. Тільки в лабораторіях Києва їх проводять в середньому півтора мільйона разів на рік. Процедура незмінна вже протягом багатьох десятиріч, проколювання пальця або судин, висмоктування від 10 до 30 мл крові, ще й довге очікування лабораторних аналізів, може затягнутися. Цю неприємну, але необхідну процедуру доводиться проходити декілька разів на рік більшій половині жителів планети. До того ж, похибка становить. 1-2%. у цьому переконалися і пацієнти медичного центру Велес. Кожен, хто хоч раз здавав аналізи одночасно у декілька лабораторіях, мабуть, впевнився в тому, що чекати стовідсоткового результату аналізу крові неможливо. І нещодавно я дізналася, що в клініці Велос є апарат, який всього за декілька хвилин дає точний результат, точний діагноз. І а, для мене Завжди звичайний аналіз крові залишав неприємні спогади про болісні відчуття від проколу пальці чи вени. А тепер я знайшла для себе альтернативу. Завдяки розробці харків'янина Анатолія Малихіна тепер не потрібно проколювати палець чи вену і чекати по кілька днів результатів з лабораторії. Погрішність в цьому аналізі около 2%. Я сама отмечала погрешность в нескольких случаях. То есть, когда человек был после тяжелого алкогольного опьянения, были страшно завышены все показатели, даже когда снялась, они действуют по принципу электрокардиограммы, то есть записывают Ваши собственные э, импульсы. Ваше фамилия, имя, отчество? Ну, все нормально. Все-все-все, а даже расшифровка есть. И описание, сертификаты, и все-все-все есть. -все -все. Теперь важные показатели здоровья Можна дізнатися без болю. Головна особливість такого аналізу не травматичний, безкровний, швидкий і дешевий. Цей прилад визнаний у всьому світі, Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах, Чехії, Естонії, Данії, Білорусії, Росії, Польщі та інших країнах. В Україні апаратом безкровного аналізу крові вже користуються деякі клініки. Одним із перших являється медичний центр Велес Талель і Лада. Інтересные результати по дослідженню углеводного обміну на цьому апараті. Некоторі пацієнти навіть обіжаються, у них вдома є глюкометри, вони зміряють глюкозу утром, вона нормальна. А апарат показує повищені цифри. Есть такое состояние, которое расценивается врачами как преддиабет. Это метаболический синдром или синдром инсулинорезистентности. Если в двух словах сказать, это сложное такое состояние, когда клетка не воспринимает инсулин с глюкозой. И все эти э, вещества переходят в, и, пере, и превращаются в жир. Это состояние в дальнейшем может привести к развитию диабета, к развитию атеросклероза сосудов, в конечном итоге к ишемической болезни сердца, к гибели поджелудочной железы, ее инсулинового аппарата и прочим неприятным вещам. Так вот этот аппарат выявляет все эти вещи. Конечно, я направляю пациента после обследования, направляю на традиционные методы анализа, Которые позволяют подтвердить это состояние, чтобы дать рекомендации пациенту: изменить образ питания, изменить образ жизнедеятельности, или начать принимать какие-то препараты, которые позволят избежать развития сахарного диабета. Вот. Поэтому этот аппарат очень ценен в прогностическом плане. Дальше интересные результаты получаются при исследовании в плане ишемической болезни сердца. У пациента нет жалоб еще на сердечные боли. Он неплохо переносит нагрузки. А аппарат уже показывает, что снижен кровоток миокарда. Повышено выделение определенного фермента клеткой миокарда. То есть я уже говорю человеку, что вы тяжеловато, вашему сердцу тяжеловато перенести нагрузки. Надо обратить на это внимание, сделать кардиограмму, эхокардиограмму обратиться к кардиологу для коррекции развития потом в дальнейшем такого неприятного осложнения, ишем... неприятной части ишемической болезни, как стенокардия напряжения покоя, которая в конечном итоге может привести к инфаркту миокарда. Есть показатель, который вообще тяжело инвазивно исследовать, это внутричерепное давление. Неврологи знают, что в общем -то, мы косвенно определяем внутричерепное давление, либо во время тяжелых вмешательств в тело человека. А тут, в общем-то, есть такой показатель, аппарат это все измеряет. Заменяет он также исследования реографические, то есть можно проследить кровотоки в разных органах, в мышцах. Это хорошо в плане прогноза для спортсменов, которые занимаются регулярно физическими нагрузками. И я могу, например, сказать, у него идет перетренировка, либо наоборот его мышцам не хватает нагрузки. Поэтому многие спортсмены прибегают к такому исследованию для того, чтобы рассчитать нужную физическую нагрузку. Бескровный анализ крови За лічені хвилини здатний визначити 131 показник крові. Зокрема, пристрій визначає загальний аналіз крові, біохімічні показники печінки, нирок, підшлункової залози, цукор крові, мікроелементи, навіть онкомаркер та інше. Щоб отримати ці показники з традиційного аналізу крові, доведеться витратити багато часу та грошей. средству, скажем так, скрининговой диагностики пациента. То есть можно пропустить поток людей для выявления патологии, которые, допустим, они даже не знают. Либо для контроля лечения, которое человек получает. Потому что у меня есть пациенты, которые каждые полгода приходят. Приходят и наблюдают, как у него изменяется динамика того или иного заболевания. Это все получается безболезненно, достаточно быстро, от 3 до 6 минут. Вот. И для пациента достаточно комфортно. У нас этот аппарат пятый год находится, ну, как мы приобрели его. Я уже сделала больше шести тысяч исследований. Дает очень интересные диагностические, так сказать, открытия. Ну, я здесь, я здесь, я здесь, я здесь. ну, он начал разрабатывать его в 92 году. Так, на сонных артериях, вот здесь, в углублении в ямке, подмышечных, и в области кубка стоит датчик, на который, с которого берется, скажем так, ну, э, для сомнения, вот, то есть, для, для точности диагностики. Значит, дискомфорта вы ощущать не будете, ваша задача не шевелить головой. Аппарат этот работает при любом состоянии пациента. Например, очень удобно, когда, ну, скажем так, удобно наразучить несколько цинично, но представьте, пациент лежит без сознания, спавшиеся вены, для того, чтобы взять анализы, нам нужно, во-первых, попасть в эту вену. Ну хорошо, грамотный фельдшер опытный попадет. Но нужно время, чтобы в лаборатории обработал, обработали эти данные. Этот аппарат этих вот, скажем так, потерь времени ну, не учитывает. Сразу же положили на любое тело датчики. И в течение трех минут мы имеем результат обследования. Не шевелитесь, не разговаривайте, минут пять. Тут физические параметры именно с элементов крови. Плюс определяются кровотоки, определяются электрические пульсы от сердца. Вот, определяется скорость фильтрации почки, потому что почки мы привыкли, что определяется их функция по моче, воспалительные процессы и так далее. Вот здесь часть анализов можно определить именно по фильтров, по фильтрации по крови. Так Уже э, начали с, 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 снимать. показатели. То есть вот появилась зеленая вот эта окошечко, это значит, что уже пошел, они нащупали артерии и начали снимать показатели. Подмышечные еще настраиваются. Цей прилад діє надзвичайно просто. Проводиться дослідження як ЕКГ, пацієнту накладають на тіло 5 датчиків, після цього лікар вводить в комп'ютерну програму особисті дані пацієнта. Вік, стать, вагу, зріст, частоту пульсу та дыхание. Я ж говорю, три минуты, у вас даже трех минут не заняло, у вас быстрее все хорошо. Я, я в битровку... на... Ну Значит, вот это остатки напряженности иммунитета. Плюс здесь есть очень интересный показатель, я вижу, когда человеку не подходит алкоголь. Я могу сказать, допустим, что в течение недели вы принимали алкоголь. Но обычно говорят, да, да, да. Я объясняю, что у вас возможно мало врожденного фермента, алкоголь гидрогеназа, который инактивирует эти лентликоли. То есть вам нельзя алкоголь употреблять. Если можно, то только по, -по, -по выходным, там, легкое. Еще даю рекомендации в плане употребления алкоголя. По дыхательной системе все, в принципе, нормально, как у жителей мегаполиса. Немножко снижен кислород у Киевля, у всех. Приезжают люди из деревни, с дачи возвращаются. У них совсем другие показатели кислорода. Мы такие дышим неправильно. Все в норме. Врачам я вас не направляю, потому что тут подкорректировать питание и редкость. Обычно я кучу всего выявляю как то много чего. И животные жиры, должны молочные жиры, должны обязательно быть в первой половине дня, чтобы они потом не отложились никуда. Нам больше будет, да, приносят водные быстрые переводы, то есть сахар и прочее, когда нарушены обменные процессы, когда нарушена утилизация глюкозы, когда клетка не воспринимает инсулин глюкозы, это все переходит в жиры. И у человека возникает действительно абдоминальное ожирение, которое потом приведет к ха -ха -ха, к ишемической болезни сердца, то есть поражению сосуда. Если бы не это, мы бы с диабетом так не носились. А мы именно вот из-за того, что мы поражены. несколько слов по заболеваниям, которые страшат нас всех. Это онкологические заболевания. В этом анализе есть онкомаркер. Были интересны два случая, когда я заподозрила именно раковые заболевания у пациентов, и обе у женщин были подтверждены. У одной рак молочной железы впоследствии нашли у второй рак желчного пузыря. Но был интересный случай. Была, пришла женщина, уже, которая знала, что у нее рак молочной железы. Она пришла на исследование перед операцией. И онкомаркер показал, что в данный момент клетки не делятся. Э, упирать на, так сказать, диагностику на онкомаркер только нельзя. Но настороженность онкологическая должна быть, естественно, у каждого врача. И еще интересно очень выявлены были психические заболевания у человека. То есть, допустим, мы не видим психические заболевания, как у вот человека, если в ремиссии спокоен, и так далее. Аппарат показывает, что у него не все в порядке. Начинаю расспрашивать родственников: действительно, в одном случае это была шизофрения, в другом случае был еще какой-то там синдром психический, который я, в то Просто заподозрила, что не все в порядке именно по показателям этого анализатора. Вот. Поэтому разнообразная, многообразная очень здесь диагностика сама и очень интересные диагнозы можно выставить. Анализ крови действительно быстрый, безболезненный, дает результаты по многим показателям. Даже я не надеялась, даже показывает гормоны. Жіночі, чоловічі показує uh, взагалі стан організму, здоров'я, uh, і лікар навіть може дати якісь рекомендації після цього. Головне, що мені сподобалось, що це безболісно. Uh, ти просто відпочиваєш, коли здаєш аналіз. Uh, звичайний аналіз крові в клініках. Це завжди для мене було болісно і залишало неприємні спогади. А тут все чудово. Пристрій не лише зручний, але й надзвичайно точний. Можлива похибка становить всього 2%. Особливо цінним прилад є для малюків від 5 років, які, як правило, бояться уколів. Да. Незаменим этот аппарат для исследования показателей крови деткам, потому что вы же знаете, какая проблема затянуть ребенка в лабораторию, чтобы ему там протыкали пальчик или вену, и это очень сложно. И крики, плачи, стресс для ребенка, стресс, еще больше стресс для родителей. Здесь, в общем-то, я сразу показываю ребенку, что мягкие пластиковые датчики, касаюсь тельцем, что не будет боли. Потом просто приклеиваются эти датчики, и ребенок совершенно спокойно те три минутки лежит. Даже самый маленький. Самый маленький пациент, который у меня был, он был очень подвижен, но он не плакал, он просто был подвижен. Поэтому мама немножко придерживала руки сидела, заговаривала его. Но тем не менее, результаты получились адекватные, вполне были даны рекомендации маме в отношении там, питания ребенка и так далее. Потому что это, эти вещи тоже можно здесь выявить. Вот. Поэтому я считаю, что я бы, например, как вот я внуку, я каждый год делаю ему перед... Ну, началом учебного года я делаю это исследование, чтобы посмотреть, в каком состоянии ребенок, с какими, так сказать, силами он начинает учебный год. И я бы рекомендовала всем родителям это делать. Либо в конце учебного года, там, в детском садике, допустим, там. То есть, когда вы видите, что нужно ребенку пройти как бы диспансерное наблюдение. Этот аппарат, вот, хорош именно в скрининговом плане, позволяет выявлять очень многие вещи, которые в жизни мы на них не обращаем внимания. Вся революционно нова методика – створене нашим співвітчизником, врятує ще не одне життя. Будьте здоровими!